Я не слышу, что ты говоришь. No. Thank you. Let's a couple other cases. One was this nurse who tried to kill herself about three or four times. А и была эта медсестра, которая пыталась покончить жизнь самоубийством два или три раза. She was married to a physician whose first wife had killed herself. Она была замужем за врачом, у которого первая жена покончила жизнь самоубийством. So June and I took the babies and we went out west to visit her parents for a couple of weeks. Джун и я поехали на запад, чтобы с детишками, чтобы посетить родителей на пару недель. And came back and. А когда мы вернулись? She had gotten into her husband's medical bag and took 117 pills. Оказалось, что она залезла в саквояж медицинский своего мужа и достала 117 таблеток. And then she died. Bloated beyond recognition. И тогда она умерла. У нее было кровотечение такое, что она вообще неузнаваема была. I felt badly. Меня плохо себя чувствовала. But not guilty. Но не виноват. Should I have felt guilty about that? А что, может быть, не следует чувствовать вину по этому поводу? It's a big problem. Это большая проблема. And I don't mean to minimize it out of existence, you know. Я не хочу минимизировать ее и говорить, что она не существует. Virtually everybody. How many people here have either had a family member, a friend, or somebody you know of who committed suicide? Кто из здесь присутствующих знает о каком-либо случае? То есть это член семьи, знакомый, друг, который покончил жизнь самоубийством? Raise your hand. Поднимите руку. Well, the rest of you be patient. Остальные погодите. Да. This one client of mine, he said, "Boy, if I committed suicide, your name would be professional mud." Один мальчишка, мой пациент, говорит: "Слушай, если я покончу жизнь самоубийством, твое имя будет в грязи." I said, "You know, when I was a baby therapist, I used to think that." Да, и знаешь, когда я был начинающим терапевтом, я так думал, это меня пугало. But now I said, "Hell, I work with people thinking about suicide all the time." Но сейчас я говорю: "Да черт с ним, я работаю с людьми, которые угрожают самоубийством все время." And I think, well, if one kills themselves, hell, there's 10 more to take his place. Я говорю: "Знаешь, если один убьет себя, есть еще 10 на его место." And also, it's amazing how supportive my colleagues are. They really are. И на самом деле это потрясающе, какими поддерживающими являются мои коллеги. Они, знаешь, как говорят: "Фрэнк, можно я принесу тебе чашечку кофе?" Да, да, я бы лучше пил, но я благодарен тебе за это. You're so courageous. I wouldn't have had the courage to work with a shit like him. I pointed to the patient. Знаешь, говорят, они мне говорят: "Ты такой мужественный. У меня не было бы мужества работать с дерьмом, как он." Ну, я имею в виду пациента. And I said, if you, they'd say one lump or two. Sure. Я спрашиваю, а я при этом говорю: кусочек. One lump or sugar or two, and they'd say two. Thank you. Да, один кусочек сахара или two, два сегодня. Thank you. Спасибо. That's it. No. They do. Так происходит. Never tell me. Boy, I don't know how you had the, guts to. Not me. I wouldn't want to work with this. Они мне говорят: "Слушай, мы просто понять не имеем, как у тебя столько мужества работать с ними. Я бы не смог с такими пациентами." But one was, yeah, 2 weeks. I was gone 2 weeks. I was out of the state. I was 2,000 miles away. Но случай был, когда я был за 2000 миль от штата. And she was getting better. И у нее было улучшение. Do you know about suicidal stuff? It's when they're going into the depression or coming out of their level of depression that they can commit suicide. But if they're psychotically depressed, they're just almost inert a lot of times, so they're not necessarily that dangerous then. Иногда бывает такая ситуация, когда они постоянно находятся в этом состоянии депрессии, и это не опасно. But so we talked about it, the staff, and I said, if I had been here, I would have voted for, let her go home
to have all kinds of different gradations of gradually letting the patient have more responsibility. Я говорю, конечно, если бы я был в это время дома и работал с пациентом, я бы взял на себя больше ответственности и постепенно передавал ответственность пациенту. And I would have avoided it, sure. Конечно, я бы это предотвратил. If you, I told suicide, look, if you want to commit suicide, there ain't nobody on earth who can keep you from doing it indefinitely. Но знаешь, я хочу тебе вот что сказать, что если ты на самом деле замыслил самоубийство, ни один человек на земле бесконечно не сможет удерживать тебя от этого. Это номер первый. Yeah, that's what, you know. This one teenager who had had 36 different admissions to 6 different county and state institutions. И был такой подросток, у которого было 36 попаданий в разные учреждения, государственные и лечебные. She was self-mutilatory. She cut herself. She. Она все время резала себе вены. Burn herself, cut herself. Она себе резала вены, она как-то пыталась поджечь себя. Cut herself with razors, and then. Лезвием себе резала. She would take a toothbrush. Потом она брала зубную щетку. Kitchen cleanser, so like you scrub. И чистящее средство для кухни. And she would scrub out the wound. И она начинала втирать это в рану. And sew herself up with dental floss. You know, знаете, она все оттирала всю кровь и потом зашивала это ниткой для очистки зубов. They used to try to, they would put her in seclusion. И ее запирали. Full restraints. If you ever worked in a mental hospital, do you know what I'm talking about? Если вы когда-нибудь работали в психиатрической клинике, знаете, что это такое? Full restraints. Строго. That's if a person is dangerous to themselves or others, blah, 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 blah. Если человек опасен для собственной жизни, they tie them down, so they cool them. Их просто привязывают, чтобы они успокоились. And she would get out of those and tilt the bed up and climb up the bed springs and smash the light glass. Кровать ставила к стене, забиралась к окну, разбивала стекло на окне. Cut herself. Резала себе. And draw murals вены. On the wall with her blood. И рисовала на стенах кровь. She was hell on wheels. Знаете, это был ад на колесиках. Right. So I worked with her. Я с ней работал. And she was another one. I was driving her from the hospital down to the bus station to take a bus to go home for the weekend. И там была еще одна. Я отвозил ее до автобусной остановки, чтобы она на выходные поехала домой. And she was behaving herself a whole lot better. Да, и она вела себя гораздо лучше. And she says at one point where I was driving through this wooded area, it's a beautiful section момент, of Madison, many beautiful mansions, houses. Когда мы проезжали через лес, это была прекрасная часть штата Мэдисон, там дорогие дома и так далее. The winding road led along the lake shore. И такая извивающаяся дорога по берегу озера. And she says, "Pull over, I want a hunk of meat. Like, let's fuck." Now. Она сказала, слушай, давай расстегивай штаны, я сейчас хочу трахнуться. I said, I was so startled, I almost drove into the lake. Я был так изумлен, что я чуть в озеро не свалился. Yeah. And I said, look, I got my sexual partner, you find your own. Я сказал, слушай, у меня есть сексуальный партнер, зайди себе своего. And then she would just camp outside my apartment building, you know. И после этого она просто лагерь разбила около моего здания, около моего. All night, you know. Всю ночь она там была. She'd have fantasies about kidnapping me and taking me away to the a deserted island and fucking me for the rest of her life. У нее были фантазии по поводу того, чтобы похитить меня, увезти на необитаемый остров и трахаться со мной до конца жизни. Yeah, I don't think, and that sounds like hard work. И вообще это тяжелая работа. Anyway. Ну, в любом случае. So one night she called me at 2:30 in the goddamn morning.
А однажды она позвонила мне в 2:30 ночи. Snow was, you know, as high as a giraffe's asshole. Снег было так много, что он достиг бы задницы жирафа. And she says, "Get over here, because I've cut myself." Она сказала мне, иди сюда, потому что я опять перерезала себе вены. I said, "No thanks. Don't you call me here at this hour of the morning." Я сказала, нет, спасибо уж. И не звони мне больше в такое время. He said, if you don't come over here right now, I'm going to jump off the fifth story of this building, you know, on the concrete." Она говорит, если ты сейчас не придешь, я выпрыгну с пятого этажа и разобьюсь о бетон. And I said, "Look, you get something straight now." Я говорю, слушай, сделай что-нибудь прямо сейчас. I don't want you to die, but if you do, jump, but don't call me. Я говорю, слушай, я не хочу, чтобы ты умерла, но если ты хочешь это сделать, прыгай, только не звони, пожалуйста. You hear me? Ты слышишь меня, говорю? There's big silence. I said, "You got an appointment at 2:00 this afternoon. If you're there, fine. If not, fuck you." Bang. Я ей говорю, слушай, я назначаю тебе сессию на 2:30 во второй половине дня. Если ты придешь, хорошо. Если нет, иди нафиг. I said, "If I come over there now, all you have to do is crook your little finger for the rest of my life, and you got control over me. No way." Я сказал ей, слушай, если сейчас я приду к тебе, я знаю, что тебе все, что нужно будет сделать до конца моих дней, это пальчиком поманить, и я буду там. Ничего подобного не будет. I don't let you or anybody on this planet have that kind of control over me. И я не хотел бы, чтобы такой контроль надо мной был у тебя или у кого бы то ни было на этой планете. I mean, you know, if it's, I live in a police state and they send me to Siberia or Alaska or wherever, well, you're the boss. Ну, знаете, если бы я жил в полицейском государстве, меня бы послали на Аляску или в Сибирь, ну, тогда ты начальник, конечно. Yeah, but, you know, that... Но так ни за что. Then another time she called me. So she showed up for the appointment. Да, ну, то есть another time she она called, пришла тогда на назначенную встречу. She said, "I cut myself." А в другой раз она позвонила и сказала, я перерезала себе вены. I said, "So what else is new?" Я сказала, что еще новенького? She said, "I want to get it sewn up." Она говорит, я хочу, чтобы мне зашили порез. I said, "Well, you know, what, got any dental floss and a needle there?" Я спросила, а у тебя есть там нитка для чистки зубов и игла? "No, I want you to get me to a doctor." So I said, она говорит, нет, отвези меня к врачу. And it was cold. It was about 9:30 p.m. И это было... 9:30. Ага, это было 9:30 вечера, и было темно и холодно. Я позвонил своему другу психиатру. Берни, I said, Нэнси. Нет, ее звали. She's cut herself again. Эту девушку звали Нэнси. Я говорю, слушай, Нэнси опять перерезала себе. Do you have a suture kit at home? У тебя есть для шитья набор? Да, для того, чтобы зашивать. He said, "Yeah, I got one here, but I don't have any, local anesthetic." Он говорит, да, у меня есть это, но нет никакой для анестезии ничего. I said, "Good." Я сказал, прекрасно. He said, "Another thing, I don't know how steady my hand is going to be. My wife and I have been sitting celebrating, drinking martinis." Он говорит, с другой стороны, я даже не знаю, у меня немножко руки дрожат. Мы с женой тут выпивали мартини. I said, "Wonderful." Я говорю, чудесно. Unsteady hand and no analgesics. Дрожащая рука без анальгетиков, то что надо. We'll be over shortly to your house. Мы скоро к вам приедем. And he knew her, он ее like знал. And she knew him and liked him. Она его тоже знала, а он не нравился. So anyway, he says, "I'm sorry, but I don't have any anesthesia." Ну и вот он говорит, что, как это жалко, что у меня нет ничего. Swabs it out with alcohol. Для анестезии. She took my hand and goddamn near broke my left hand. Я там присутствовал, держал ее за руку, и знаете, когда он ей протер вот эти порезы спиртом, она так сжала мою руку, что чуть не отломила. This time it was painful. В этот раз ей было очень when больно. She used to cut herself, she would just sort of blank out. She wouldn't feel any pain. Потому что когда она резала себе руки, она была в каком-то смысле вне себя, она не чувствовала боли. When she would sew herself up,
She didn't feel any pain. Когда она сама себе это зашивала, она не чувствовала боли. She's very conscious that she was doing it and all that kind of thing, but she just. Она прекрасно осознавала, что она делала, но она ничего не чувствовала. But this time, но в этот she раз, wasn't in charge. Она she не wasn't sewing herself up. Ситуацию, она не сама зашивала себя. She did her psychological analgesia, you know, wasn't working. У нее не было этой, не было этого психологического анальгезика. She was gripping my hand and она tears coming down. Так сжимала руку. Silent tears. И молча. I wanted to save every one of them. Я эти молчаливые слезы. Я хотел сохранить каждую из них. Guess what? И знаете что? This young woman who had cut herself, God knows how many times. Это девушка, которая столько раз резала себе руки, по-моему, 50 раз. That was the last time she ever cut herself. Это был последний раз. I mean, she was just. That one time she called me, she had gotten in a she was out of the hospital, but I was seeing her in therapy. Потом ее выписали из госпиталя, но я встречался с ней для терапии. She acted crazy. They put her in the psychiatric ward of a general hospital. Она вела себя как сумасшедшая, ее поместили в психиатрическое отделение обычного госпиталя. She decides she wants to take flying lessons and goes out the fourth store window. Она решила, что она хочет взять урок полетов и прыгнула с четвертого этажа. February, you know, and I mean just really cold snow, blah blah blah. В феврале там было очень холодно и много снега. She lands in all these rose bushes, these rose bushes with all the thorns. И она попала в розовый куст со всеми этими шипами. I was laughing so hard, tears were running down my cheeks. Вы знаете, как я смеялся, у меня слезы по щекам текли. They took something like 47 minutes to pick all of the of the thorns out of her ass, her tits, her twat, her legs, her ears, everywhere, all over her body. 47 минут ушло на то, чтобы вытащить все шипы из задницы, из груди, из ног, из интимных мест, из ушей и так далее. There were some like 250 scratches, not all, some of the thorns just fell out. Царапин на ней было. Некоторые шипы, конечно, сами выпали. I left. I said, the next time you try to commit suicide from that hospital window. Я сказал, я смеялся и сказал, что в следующий раз, когда ты захочешь покончить жизнь самоубийством, выпрыгнешь из этого окна, этого госпиталя. I said, what are you going to do right before you jump? Что ты будешь делать прямо перед тем, как прыгнуть? She looks up and says, check for rose bushes below. Она говорит, ну я сначала посмотрю, чтобы right. там не было розовых кустов. Он говорит, правильно. Right. Правильно. What do you think, doctor? А как ты думаешь, доктор? It's a good idea. Yeah. Yeah. Let's stop and have lunch. Да, давайте на обед пойдем. Thank you, Marina. So we come back in 1 hour. Вернемся через час.